Всем привет! Что нового в Archicad 28? В этом видео я кратко расскажу про нововведения и дополнения, которые появились в новой версии Archicad. Начнем с самого начала, это окно запуска Archicad. Его обновили, теперь оно стало удобнее. Здесь вы можете создать новый проект, также подгрузить какие-то примеры проектов. Один из них я загрузил, и на примере его рассмотрим некоторые новые обновления. Также здесь есть возможность открыть последние проекты. Они у вас будут появляться еще здесь после открытия какого-то из них. Кнопка «Создать», «Открыть», Teamwork пространство. Добавилось здесь обучение, новости Archicad и дополнительная информация. Давайте я открою один из предоставленных проектов, чтобы посмотреть некоторые улучшения. После того, как мы запустили проект в новом Archicad, у нас появляется приветственное окно. Оно показывает новые функции, которые появились. Затрагивает не все, но многие из них. И показывают еще дополнительно примеры в таком небольшом видео. При открытии одного из скачанных проектов у нас здесь встречает рабочий лист с информацией по этому проекту. У этого проекта есть примеры планов этажей, разрезов, фасадов и 3D окно. Давайте перейдем в него. Здесь все как и обычно запускается, стандартная наша 3D модель, и можем посмотреть изменения, которые произошли у движка визуализации. Для этого нужно перейти в параметры, окружающая среда проекта, дополнительные параметры. Здесь откройте вкладку дополнительные функции и активируйте физическую визуализацию 3D. Нажимаем ОК, и у нас здесь появляется небо и совершенно другие параметры визуализации. Теперь они стали поприятнее, чем в 27-м Archicad. В нем это выглядело по-другому. Не было неба. Также можем поменять параметры проекции и переместить солнце, например, какое оно будет вечером, 5 часов. Или попозже даже. Изменяется его теплота, и картинка выглядит поприятнее, чем выглядела в 27-м. В принципе, это не нововведение, а просто доработка того, что было введено ранее. Также из нововведений, которые есть в 28-й версии. Это введение обучения для каждого инструмента. Например, наводимся на стену, немножко удерживаем здесь курсор мышки, ничего кликать не нужно. И у нас появляется краткая справка, дополнительное окно, которое можно открыть, и здесь мини-видео, которое показывает принцип работы. Если нажимаем «Покажи мне как», то вот здесь есть у нас эта вкладка чуть побольше, и можно ее полистать, посмотреть, что здесь находится. Также по всем другим инструментам. Здесь оболочка, крыша и так далее. Это не обошло стороной и дополнительные команды, например, пипетка, шприц, показывает его работу, и другие элементы. Для новичков это очень удобно, можно посмотреть наглядно, а не читая какую-то справку. Но не спешите отписываться от моего канала, у меня тоже есть очень интересные видео. А если вы еще не подписаны, нажмите подписаться и поставьте лайк. Чтобы это отключить, вам нужно перейти вверху во вкладке «Помощь» и здесь нажать «Скрыть учебные материалы», чтобы они вам не мешали. Теперь все как обычно. Никаких подсказок, никаких обучающих материалов. Теперь я открою новый проект и уже в нем рассмотрю другие нововведения, которые появились в 28-й версии. Открываем, и сразу изменения начинаются здесь. Шаблон мы по-прежнему оставляем общий шаблон Archicad, но уже для 28-й версии. А профилей окружающей среды стало меньше. Раньше их было 6 по умолчанию, теперь осталось только 3. Выберу профиль архитектора и создам новый проект. Здесь все стандартно, как и бывает во всех версиях Archicad. Стандартный дефолтный шаблон Archicad. Давайте для примера я сразу создам из стен коробочку, чтобы поговорить о привязках. Привязки расстояния. Они появились еще в 27-й версии, но были очень сырые.
Теперь их немножко доработаем. Во-первых, управление ими вывели сюда в табло команд. Теперь их можно отключить, нажав здесь. Теперь они не появляются. Давайте вернем. И можно выбрать, к чему они будут привязываться. К ребрам стены, к линиям привязки, то есть к синим линиям, которые есть у стен, и по окнам. Это я покажу на примере. Давайте разместим какой-нибудь объект и посмотрим. Сейчас выбрана привязка к ребрам. Если мы выберем привязку к линиям привязки, то видите, теперь линии у нас доходят до синих линий привязки стены. Если мы изменим линию привязки стены, например, пусть будет внутри ядра, она все равно останется здесь, привязка. Вот. Теперь доходит до этого края. А в этих стенах до линии привязки, которые там. С этим понятно. Возвращаем к ребрам. Также мы можем создать здесь дополнительную стену. Давайте я сделаю точно такую же. И теперь появилась возможность передвинуть стрелку и измерить, какое расстояние будет до другой стены. Закрепиться, и будет видно расстояние. Теперь про окна и двери. На примере 27 версии я уже показывал, как это можно использовать. Ссылка на видео будет в описании, а также ссылка на мой телеграм-канал. Если еще не подписаны, переходите по ссылке и подписывайтесь. Теперь по поводу окон. Окна размещать можно, используя эти синие линии привязки. Если мы нажмем клавишу Tab, то можем вбить сюда число, и окно будет привязано теперь именно на это расстояние. Также можем выбрать здесь и вбить, например, 4000. Нажимаем Enter, и оно перемещается сюда. Какие здесь есть нововведения? Мы можем привязаться как к номинальным точкам размера окон или дверей, то есть к их краям. Я сейчас перемещу окно пониже, чтобы можно было приблизиться. И здесь видно, что от края окна до линии привязки стены привязывается эта синяя привязка. Теперь, если мы поставим сюда еще одно окно дополнительное, например, то будет привязываться до окна. Также можем выбрать эту стрелочку, привязать ее сюда или привязать к краю стены и посмотреть, какое здесь расстояние. И ввести от руки, например, здесь 5000. Теперь расстояние будет верное. Если же мы изменим и сделаем привязку к центру, то это будет выглядеть теперь вот так. Так намного нагляднее можно понять, как разнятся эти привязки. Помимо изменения в стандартном табло команд и добавления сюда возможности регулировать привязки расстояния, еще появилось новое табло. Табло перемещения. Здесь можно выбрать переместить, повернуть, зеркальное отражение и тиражировать. Это то же самое табло, даже чуть усеченное, которое всплывает у вас при редактировании и передвижении элементов. Если оно вам не нужно, его можно убрать, которое здесь находится вверху. В новом профиле архитектора оно появляется здесь по умолчанию. Давайте его отключим. Табло команд и табло переместить элементы можно отключить. Оно как бы лишнее, просто занимает место. Зачем оно нужно, если оно уже есть здесь? Кроме этого, важная функция в настройках окружающей среды появилась функция автообновления. Вот эта галочка. Здесь вы можете выбрать, какие обновления и исправления хотите подгружать себе, и хотите ли вы их подгружать себе автоматически. Я отключу, мне не нужно ничего автоматически обновлять. И нажимаю ОК. Теперь давайте от маленьких обновлений, дополнений, если их можно так назвать, перейдем к существенным. Изменили MEP элементы. Теперь с ними можно нормально работать. В 27 версии, в начальной, они были совсем сломаны. Толком работы с ними не получалось. Сейчас же их улучшили, и теперь с ними можно нормально работать. Давайте поменяем профиль окружающей среды.
профиль инженера и покажу, что и как это теперь работает. Также можно выбрать разрез. Перейдем в него. И здесь также можно теперь чертить трассы этих элементов. А здесь их можно как-то перемещать и видоизменять. Сразу в разрезе. Об изменениях с MEP элементами я говорю кратко. MEP, MER, кто как называет. И вернусь в профиль архитектора для показа других обновлений в Archicad. В 27 версии ввели функцию проектных вариантов. В 28 версии ее немножко доработали. Чтобы ее открыть, нужно в табло оперативных параметров нажать на этот значок, у вас появится менеджер проектных вариантов. Кроме этого, работу с ними сделали удобно. Теперь в панелях можно вызвать панель проектных вариантов. Здесь добавили поиск по ключевым словам и возможность создавать, группировать, переименовывать и работать удобнее с проектными вариантами. Кроме этого, давайте я присвою одному элементу проектный вариант. И теперь у нас появилась в всплывающем окне строка, которая отображает статус этого проектного варианта. То есть в самой нижней строчке здесь видно статус варианта, новый вариант. У элементов, в которых не присвоен никакой проектный вариант, этой строки нет. Сильно углубляться в проектные варианты я не буду, потому что я в 27 версии, в обзоре функций 27 версии уже рассматривал работу с ними. И потом на своем канале я выпущу видео по полной возможности использования проектных вариантов. Давайте перейдем к следующим изменениям. В оперативных параметрах произошло еще одно изменение. В параметрах модельного вида появилась возможность отключать вкладки, которые мы не используем. Например, в интерьерах не будем использовать лифты. Значит, параметры лифтов можно отключить. Нажимаете здесь «Закрыть глаз», и он пропадает. Ну и также, в принципе, все, что вы не используете, чтобы не было здесь нагромождения кучи вкладок, можно отключать. Это мелочь, но довольно приятная мелочь. Также в Archicad, начиная с 27 версии, и теперь у нас переход на 28, то есть первый раз мы можем воспользоваться глобальной библиотекой. Теперь не нужна никакая миграция библиотек из 25 в 26, из 24 в 25 и так далее. Есть одна общая библиотека элементов, глобальная библиотека, которая будет использоваться из версии в версию. У этого есть как и плюсы, так и минусы. Минус это в том, что вам нужно перевести свой проект из использованных ранее библиотек на новые. Но если вы этого не будете делать, то пока миграция сохраняется и ничего в этом страшного нет. Просто для тех, кто будет создавать новый шаблон в 27, 28 и далее версиях, огромный совет: сразу используйте глобальную библиотеку. Также по поводу библиотек. У нас появилась возможность добавить библиотеки из других локализаций. Для этого переходим в менеджер библиотек, нажимаем «Добавить». В папке Archicad 28 выбираем папку «Пакет библиотек Archicad». Переходим в нее и можем здесь выбрать. И почитайте здесь, что есть. Например, интересные двери и окна из США. Открыть. Она добавилась. Нажимаем ОК. Подождем обновления. И теперь можно посмотреть. Выбираем инструмент «Дверь». Двери из США. В принципе, какие-то здесь новые должны появиться. Вот, по-моему, калитки не было в нашей библиотеке. Но так как этих библиотек много, можно их все посмотреть и повыбирать то, что может подойти вам. Если я не ошибаюсь, в какой-то из
версии локализации был удобный инструмент стеклоблоков. Если я найду, обязательно скину, как его найти в своем телеграм-канале. И давайте еще посмотрим какие-нибудь японские двери. Добавить. Переходим в дверь и выбираем двери из Японии. Вот здесь уже точно наглядно видно, что таких объектов раньше не было. Порассматривать, посмотреть, может что-нибудь будет полезно для ваших проектов. Также еще из небольших нововведений это добавили возможность размещать отверстия в крыше. Давайте я начерчу любую крышу. Выбираю инструмент отверстие. И можно его размещать в крыше. Также и в 3D. Пусть она будет такая большая, это всего лишь для примера. Выбираем отверстие и можем его вот так размещать. Ну и также есть возможность делать другую ориентацию этих отверстий. Будут они перпендикулярно крыше, вертикально вниз, горизонтально или специальные отверстия. Раньше этой возможности не было. Я специально открыл 27 архикад, проверил. Действительно, в крышах нельзя было делать отверстия. Это поможет вам делать вашу 3D модель более детально. И теперь давайте поговорим про новый инструмент, который ввели в 28 архикаде. Для кого-то он новый, для кого-то он уже давно известный. Он был доступен при использовании стороннего софта при работе в архикад. Теперь он появился и в программе так как основной. Это Keynotes или примечание. Инструмент примечания. Достать мы его можем окно панели и вызвать здесь панель с примечанием. Что представляет собой этот инструмент? Это возможность сделать выноски из сохраненных заранее примечаний. Причем выноски показывают ключ, заголовок или описание этого инструмента. Давайте я вам покажу, как это работает на простейшем примере. Создам новое примечание. Здесь мы можем задать этому примечанию ключ. Пусть это будет ОК1. Окно деревянное. Описание здесь напишем, что здесь тоже окно деревянное, белого цвета. Все, примечание готово. Создадим его дубликат. Оно сразу создается как окно 2. И давайте создадим еще окно 3. Также и окно здесь дублируем. Это будет чуть побольше. Ну, в общем, просто чтобы было понятно. Теперь выбираем одно из этих примечаний и наносим выноску. Здесь мы можем выбрать выноски, которые будут сохранены по умолчанию. Можете настроить выноску с своими параметрами, добавить ее в избранное и выбирать здесь ее как выноску для примечаний. Выбираем «Нанести выноску». У нас выбирается инструмент выноска, но она уже будет содержать в себе какую-то информацию из этого примечания. Наводимся на окно, щелкаем. Давайте ее разверну. И вот так она выглядит. Также наносим выноску на второе окно. И наносим выноску на третье окно. Она не содержит в себе выноска никаких параметров, которые будут присваиваться элементу. Пока что это работает так. На сайте разработчиков написано, что они думают о том, чтобы дать возможность в следующих версиях информацию из примечаний добавлять в свойства объекта, чтобы это можно было использовать в модели. Сейчас же это просто выноска, чтобы удобно показывать ее на чертеже. В этой выноске есть настройки, как у нас стандартные выноски. О ней я поговорю еще чуть попозже, что здесь появились
изменения. После того, как мы разместили примечания для наших окон, давайте я перейду на макеты, создам лист с планом первого этажа. Здесь уже в стандартном шаблоне все есть, все создано. Я не буду никак редактировать масштаб, просто покажу, как работает этот инструмент примечания. После того, как мы перешли уже на макеты, в рабочем поле у нас отображается лист с каким-то видом. Мы можем выбрать опцию «Разместить легенду». Выбираем ее, у нас выбирается инструмент объект. Проверяем, чтобы у него было расположение 0 градусов и размещаем здесь эту легенду. Смещаю вниз, и в легенде у нас отображаются все выноски, которые показаны в виде, который размещен на листе. То есть в данной ситуации у нас размещен на листе вид первого этажа, в котором показаны 3 окна. Так и показывается у нас в легенде выноски про эти 3 окна. При этом у нас здесь отображается помимо ключа ОК1, ОК2, ОК3, еще в легенде показывается описание этого примечания, каждого из них. Перейдя в настройки этого объекта, выбираем его, переходим в настройки, вы можете выбрать, что будет отображаться в выноске. Ключ, описание, можно здесь выбрать заголовок. Если выбираете 3 столбца, то можно выбрать ключ, заголовок и описание, например. И также удобная, интуитивно понятная, вариативная настройка самого этого объекта. То есть можно задать рамку, можно задать разделяющие линии, вертикальные и горизонтальные. Выбрать их перья, переносы таблицы, в общем, все удобно настроить. Также формат текста. Покажу, как это выглядит. Вот так. Теперь давайте перейдем к небольшим изменениям. Вернемся на план этажа и выноску удалим. Возвращаемся сюда, и у нас этот объект изменяется и показывает только те выноски, которые есть. Перейдем обратно в настройки этого объекта. Здесь мы можем выбрать, что будет отображаться в нашей легенде, в этом объекте. Будут отображаться все ключи, которые есть на чертежах этого листа, либо все примечания проекта. Выбираем, и у нас будет показываться окна. Также мы можем здесь все группировать по папкам. Новая папка, назову ее окна. Дублирую эту папку и назову ее двери. Примечания окон я закину в папку окна, а примечания дверей я создам отдельно. И просто дублирую его один раз. Дверь, металл, например. Как видите, в нашей легенде сразу отображаются все изменения, которые здесь. Помимо этого мы можем выбрать, что будет отображаться. Все папки, либо выбранная папка. Выбираем папку окна, и у нас будет показываться все окна. Помимо того, что здесь мы можем показывать марку, у нас появилось еще в табло, когда мы заходим в редактирование текстового блока нашего примечания, появился вот такой значок, вставка примечания. Здесь мы можем выбрать, какой автотекст будет добавляться. Например, у окна 1 мы можем добавить ключ ОК1, либо, я сейчас нажму пробел, и добавлю сюда через пробел, что это деревянное окно. Вот такой автотекст у нас появился. Ну и дальше по той же логике. Вы можете добавить его описание или примечание, ссылку, если оно будет введено вот здесь. Так что не обязательно добавлять только ключи. Можно добавлять и полное описание. Это будет удобно, если найти этому применение для себя в своем шаблоне
и настроить все эти выноски под себя. В общем, это очень вариативный инструмент. Каждый из вас найдет его применение сам. И можно сделать удобные условные обозначения, например. Или хранить в нем примечания на ваш проект в быстром доступе и использовать их для примечаний на листах. Все это вариативно, конкретной функции не несет пока еще. Возможно, если в 29-й версии и в будущих появится возможность добавлять все данные с выноса к конкретному элементу и присваивать его модели по принципу BIM проектирования, тогда это будет инструмент, который несет уже конкретную функцию и добавляет объекту свойства. Пока что это 2D отображение, которому можно найти применение каждому в своем проекте самому. Кроме этого, я еще не упомянул про функцию экспорта и импорта библиотеки примечаний. Чтобы экспортировать, нажимаем на кнопку экспорта, выбираем все. Я выберу папку на рабочем столе. И у нас есть два формата. Это XML и формат Excel. Давайте рассмотрим формат Excel. Имя файла, примечание. Теперь я открою у себя на компьютере этот файл Excel. Вот этот файл в папке. Открываем его. И здесь есть структура этих выносок. Это библиотека примечаний, которую мы экспортировали. Здесь мы можем добавить новые или как-то дополнить. И, например, здесь напишем белое, здесь напишем черное. То есть у нас будет D1, D2, белое и черное, и продлили список дверей до 7. Сохраню этот файл, закрою, и теперь импортируем его в Archicad. Выбираем значок импорт, выбираю папку 28. Если у вас здесь не появился ваш файл, выберите другой формат, книга Excel. Теперь выбираю его, нажимаю открыть, и здесь нам предлагают объединить с текущим проектом или заменить все примечания. Я объединю. И импорт завершается. Теперь у нас появились новые двери, а к тем, которые существовали, D1, D2, добавилось описание. Белое и черное. Также оно будет размещаться в легенде. Поэтому это еще возможность удобно передавать библиотеку примечаний между проектами и между проектировщиками. Теперь давайте рассмотрим изменения, которые произошли в выноске. Выбираем выноски, которые у нас есть, и у нас появилась возможность. Давайте добавим рамку нашей выноски, текст поставим черный. Появилась вариативная настройка выноски. Выбираем текст выноски, и здесь появилась вот такая функция. Можете выбрать. У вас будет выноска в прямоугольнике, в окружности, закругленном прямоугольнике или таблетке. Как это выглядит, я сейчас покажу. Выбираем. И теперь у нас есть такие выноски, которые выглядят эстетичнее, чем обычные в прямоугольнике. Давайте сразу покажу, какие еще есть варианты. Вот так выглядят все новые варианты, которые можно делать выноской. Теперь еще появилось одно дополнение работы с выноской. Переходим в настройки. Во вкладке «Текст выноски» мы можем отключить галочку «Рамка по размеру текста» и выбрать вручную, какой размер нам нужен. Например, вот такой. Сама выноска и текстовая панель по-прежнему остается в своем размере, а размеры выноски подгоняются под тот, который вы назначили. На этом я заканчиваю обзор новых функций Archicad 28. Из выводов, стоит ли на него переходить, я думаю, что пока что я останусь на 27-м Archicad, но 28-й буду потихонечку готовить, нарабатывать в нем библиотеку примечаний и так далее, чтобы в последующем на доработанной 29-й версии, которая улучшит все, что есть в 28-м, уже перейти на новую.
На этом все. Подписывайтесь на мой Telegram, подписывайтесь на YouTube. Всем пока.